она заехала своим ходом. То есть все работало, все нормально. Ты что-то пиздишь, кажись. Подозрение ебать чувствую. Произошла ситуация. Уа-уа-уа-уа. Суть, в общем. Застучал мотор. Лётку в цилиндр. И крутишь шкив до положения верхней мертвой точки. Как только она идет вниз, вот, сдвинулась, видим. Просто берем и нажимаем на нее. Вот, стук. Все. Вот у меня в данной ситуации по 4-м цилиндре вкладыш сказал до свидания.